меньше. Очень рада всех видеть. Это первая лекция, которая проводится платформой «Старт», ГО «Социальный рух». И на эту первую лекцию мы пригласили Жана Бату, нашего знакомого и товарища из Швейцарии, который является одним из лидеров движения Solidarité S. Я его, конечно же, с ужасным акцентом произношу. Которое является антикапиталистическим феминистическим движением за социализм. Жан сегодня с нами поговорит на тему эмансипации в 21 столетии, но большую благодарность мы тоже выскажем Ане, потому что она это нам все переведет с французского на русский. Где-то мы рассчитываем на 20 минут, то есть плюс 20, 40 минут, 50 минут лекции, но не совсем лекции, можно ее перебивать короткими вопросами, уточнениями, и потом дискуссии, которая тоже будет происходить через Аню, а я ее буду модерировать. Да, меня зовут Алена, если кто не знает. Думаю, сегодня у нас будет очень интересно. Жанну даем слово. Merci. Merci. Excusez-moi de ne pas parler russe. Спасибо большое, и извините заранее, что я не говорю по-русски. Je suis très content de pouvoir échanger avec vous. Я очень доволен тем, что могу с вами пообщаться. Parce que la gauche, le socialisme est en très mauvais état dans le monde aujourd'hui. Потому что мне кажется, что в мире сегодня левое движение и социализм находятся не в очень выгодном положении. Et dans le fond, il y a deux expériences qui pèsent lourdement sur nos épaules quand on se revendique du socialisme. И есть две вещи, которые, скажем так, лежат на наших плечах грузом, когда мы говорим, что мы социалисты. L'expérience de l'Union soviétique ou de la Chine, Прежде всего, это опыт Советского Союза и Китая, mais aussi l'expérience de la social-démocratie occidentale, но также опыт западной социал-демократии, qui est totalement passée du côté du libéralisme ou du néolibéralisme. которая полностью стала либеральной или неолиберальной, скажем так. Voilà. Donc, j'aimerais partir d'une idée, d'un constat. Ce constat, c'est que le capitalisme globalisé dans lequel on vit nous mène à une catastrophe sociale et environnementale. Я бы хотела начать с вот такой вот идеи, точнее факта. Этот факт говорит о том, что глобальный капитализм сегодня нас ведет к катастрофе, прежде всего к катастрофе социальной и экологической. Alors je crois que beaucoup de peuples, beaucoup de gens sont conscients de cette crise profonde du système capitaliste globalisé. Я думаю, что много людей, много народов, прежде всего много людей понимают, что капитализм сейчас находится в кризисе. Alors, je ne vais pas décrire les éléments de cette crise. Я не буду говорить об элементах этого кризиса. On peut y revenir dans la discussion. Потом в дискуссии мы можем об этом пообщаться. Mais notre principal problème, c'est la crise d'un projet alternatif. Но наша главная проблема – это кризис альтернативного проекта. Et donc, le problème, c'est que une partie croissante de l'humanité comprend bien qu'on est dans une situation sans issue. То есть проблема в том, что очень большая часть населения планеты понимает, что мы в той ситуации, у которой нет выхода. Mais y a-t-il une alternative globale au capitalisme globalisé? C'est la question. Y a-t-il une alternative globale au capitalisme Но globalisé? вопрос звучит так: а есть ли альтернатива тому глобальному капитализму, который сейчас мы наблюдаем в нашем мире? Alors, on a tous envie ici de dire oui. Все мы здесь находящиеся хотим сказать да, есть эта альтернатива. Alors moi je suis convaincu que oui, mais que c'est un combat difficile. Я уверен, что да, альтернатива есть, но это очень тяжелая борьба. Et je vais donner trois idées qui me paraissent essentielles pour aller dans la direction de ce projet alternatif. И я вам расскажу про три идеи, которые мне кажутся очень важными, чтобы
двигаться в направлении этого альтернативного проекта. La première idée, c'est qu'on doit renouer avec ce que Marx appelait l'auto-émancipation. Renouer, retrouver le lien avec. В первую очередь мы должны найти заново связь, осмыслить заново то, что Маркс называл самоосвобождением. Аутоэмансипация, то есть самоосвобождение. Il y a un socialiste américain qui a parlé du socialisme par en bas, from below. Есть американский социалист, который говорит о социализме снизу. Социализм, который зарождается Doesn't work. No, the name of this guy is Hal Draper. Имя этого человека Hal Draper. Et si vous pouvez trouver une fois ce texte en russe, ou il existe en anglais à l'origine, c'est les deux âmes du socialisme. И текст, который он написал, называется «Две души социализма». То есть я не знаю, переведен ли на русский, но на английском, на французском он точно есть. Et il a essayé d'expliquer que dans le socialisme, il y avait ce qu'on a appelé le socialisme par en bas, celui qui part des luttes des populations, des travailleurs pour leur émancipation, et le socialisme par en haut, qui est une sorte de projet qui est on va faire le bien des gens à leur place. On va organiser une société pour le bien des gens, mais sans eux. То есть есть две концепции в его книге, две концепции социализма. Первое – это социализм снизу, который идея состоит в том, что социализм начинается с низовых инициатив людей, которые хотят самоорганизовываться и самоосвобождаться. Социализм сверху – это социализм, который делается людьми для блага народа без участия самих людей, которые, да, без участия самого народа. Alors, la phrase qui était dans le programme de création de la première internationale, c'était « L'émancipation des travailleurs sera l'œuvre des travailleurs eux-mêmes ». Фраза, которая еще была в программе Первого интернационала, я не знаю, правильно ли я переведу, я думаю, это по-другому она красивее переведена была. Освобождение рабочих будет делом рук самих рабочих. Voilà. C'est pour ça que le socialisme doit être construit avec plus de démocratie et pas moins de démocratie que le système capitaliste. То есть это говорит о том, что социализм должен быть построен с большим количеством демократии, чем капитализм. Il doit être construit aussi avec une décentralisation. Он должен быть также построен по принципам децентрализации. Tout ce qui peut être décidé à l'échelon local doit être décidé à l'échelon local. Все, что можно решить на низовом уровне, на уровне локальном, должно решаться на локальном уровне, а не где-то еще. Et dans la société capitaliste, les syndicats libres, des coopératives de production, de consommation, des associations sont des écoles où on apprend, où les travailleurs apprennent à gérer leurs propres affaires. Donc c'est des expériences importantes. И в капиталистической системе свободные профсоюзы, кооперативы, всяческие ассоциации – это, так бы сказать, школы, где рабочие, где люди могут научиться, как самоорганизовываться. Voilà. Donc il ne faut pas avoir une compréhension de la démocratie seulement, c'est voter et élire des gens. То есть не нужно понимать демократию как что-то исключительно электоральное. То есть демократия как процесс голосования и не более того. Et donc, pour que cette démocratie par en bas puisse s'exprimer, il faut aussi lutter pour une réduction du temps de travail. И чтобы демократия, низовая демократия могла воплотиться, мы также должны бороться за снижение рабочего времени. Для уменьшения, как это называется, снижение рабочего времени. Сокращение рабочего времени. Pour que les travailleurs puissent gérer la société, il faut
qu'ils travaillent moins pour qu'ils puissent consacrer une partie de leur temps à la gestion des affaires communes, à la gestion démocratique des affaires communes. Для того, чтобы рабочие могли заниматься самоуправлением на низовом уровне, соответственно, им для этого нужно больше времени. Alors j'aimerais rajouter une dernière idée à cette premier axe qui est l'auto-émancipation. J'aimerais rajouter une idée supplémentaire, c'est qu'il faut avoir comme perspective pas seulement la lutte des travailleurs au sens de la classe ouvrière pour la défense de ses intérêts. Я бы хотела еще добавить одну идею, которая касается освобождения, самоосвобождения. Это еще, я бы хотела поговорить. Il ne faut pas avoir comme seule idée, comme seule perspective la lutte de la classe ouvrière dans les entreprises. Не нужно думать только о борьбе рабочих, да, о классовой борьбе. Если мы говорим о самоосвобождении, это не только классовая борьба. Mais il y a toutes sortes d'autres luttes Но есть также другие виды борьбы, qui participent au combat pour l'émancipation. Которые также касаются эмансипации и освобождения. Par exemple, les habitants dans les villes qui se battent contre la spéculation immobilière. Как пример мы можем привести борьбу жителей каких-либо районов против нелегальных застроек или спекуляции на недвижимости. Les usagers des services publics qui se battent pour de meilleurs services publics. Люди, которые борются за лучшие services publics, социальное обеспечение. Aussi les petits paysans qui se battent pour pouvoir continuer à vivre d'une petite agriculture sur leur petite exploitation. Или, например, фермеры, которые борются за то, чтобы обрабатывать свою землю. Des gens qui se battent pour l'environnement. Люди, которые борются за экологию. Toute la dimension de la lutte des femmes pour l'égalité, pour leurs droits. Борьба женщин за равенство, за их права. Les luttes, et ça c'est une question qu'on pourra peut-être discuter aussi, contre l'oppression nationale. И также борьба против национального угнетения. Contre le racisme, против расизма, etc., etc. Donc l'ensemble de ces luttes doivent être associées, on doit trouver une manière de collaborer, de converger. И наша задача это найти способ соединить эти виды борьбы, то есть найти какие-то связи между теми людьми, которые борются за разные вещи. Oui, donc on ne doit jamais dire les luttes des femmes, ça sera pour après. On va commencer par résoudre le problème des classes, puis après on parlera de l'oppression des femmes. Et puis après on parlera de... Non, on doit faire en même temps et trouver des moyens d'articuler ces luttes. То есть мы не должны ни в коем случае говорить, что, допустим, борьба за права женщин подождет. Сейчас мы займемся классовой борьбой, а уж потом правами женщин. Или говорить, то есть мы должны, наоборот, пытаться артикулировать эти разные виды борьбы за права разных видов населения. Voilà. Alors la deuxième idée, donc la première idée c'est auto-émancipation. La deuxième idée, je vais dire, c'est écosocialisme. Écosocialisme. Вторая идея, которую бы я хотела озвучить, это идея экосоциализма. On souffre de l'idée que le socialisme, c'est la croissance de la production matérielle. Бытует такая идея, что социализм это рост production matérielle. Рост продукцион, господи, скажи мне. Производство, материального производства. Это, короче, рост производства. Voilà, parce que on est maintenant dans une situation où on doit réduire
la consommation de ressources naturelles Сейчас мы находимся в той ситуации, в которой очень важно снизить наш уровень потребления при натуральных природных ресурсах. et en particulier d'énergie fossile. И прежде всего Pétrole, да, нефти, gaz. то есть нефть и газ. Ископаемые. Полезных ископаемых, ну окей. Pour le problème du réchauffement climatique. Ну, прежде всего это касается проблемы всеобщего всемирного потепления. Alors, qu'est-ce que ça veut dire, dans le fond, écosocialisme? Что вообще это значит для нас, экосоциализм? C'est, premièrement, une exigence absolue et incontournable de perspective internationale. On ne peut pas résoudre le problème pays par pays. То есть, прежде всего, это интернациональная проблема, которую мы не можем решить просто в отдельной стране. Prenons un exemple. Les pays riches, entre guillemets, ont joué un rôle très important dans la dégradation de la situation environnementale. Если вот поговорить, дать пример. Например, богатые страны, они играли очень важную роль в том, что мировая экология ухудшилась. Ils ne peuvent pas dire aux autres, aux pays les plus pauvres, qu'ils doivent arrêter de produire alors qu'ils n'ont pas le minimum vital. Они не могут при этом указывать бедным странам и говорить, пора, в общем, заканчивать вам что-то производить, при этом понимая, что в этих странах у большинства населения нет даже минимального уровня для нормальной жизни. Alors on a un gros problème parce que si pour les travailleurs des pays riches, l'écosocialisme, c'est la misère, c'est-à-dire si on dit aux travailleurs des pays riches, l'écosocialisme, ça va être beaucoup moins, vous devez réduire vos salaires, vous devez réduire votre consommation, ils vont dire non, non, non. Если мы будем говорить с рабочими и вообще с населением в богатых странах и скажем, что экосоциализм это одним из принципов является сокращение потребления, то, естественно, они от этого будут всячески отказываться, и для них это будет синонимом бедности. Et c'est là qu'on doit sortir d'un modèle de société où il faut produire toujours plus et consommer toujours plus pour essayer de mettre en avant un autre projet où, dans le fond, on produit pour les besoins réels de l'humanité. И в этот момент нам стоит отказаться от той модели, которая прежде всего выдвигает идею больше производить и больше потреблять, а говорить о проекте, который бы... Pour les véritables, on produit pour les véritables besoins fondamentaux в котором мы бы производили для de l'humanité. То есть мы Tu peux juste expliquer en une phrase, et moi je fais une phrase. Voilà. Tu dis juste une petite partie. Oui, qu'on a besoin de produire pour répondre aux besoins de l'humanité, des ressources matérielles, mais qu'on peut aussi, et pour cette production-là, on a besoin de ressources naturelles, de ressources énergétiques limitées, mais qu'on peut consacrer beaucoup de temps à produire des services qui ne consomment pas de ressources matérielles, comme l'éducation, la santé. Окей. То есть это та концепция, в которой мы можем производить прежде всего для нужд населения, но еще делать акцент не только на производстве каких-то материальных благ, но больше на производстве услуг. То есть услуг, например, образования, здравоохранения и так далее. То есть делать акцент не на производстве нематериальных благ. Donc dans le fond, c'est tout le monde doit avoir assez de ressources matérielles pour vivre, mais le projet, c'est le développement
de services, recherche, de la santé, des loisirs, de la culture. То есть проект состоит в том, чтобы иметь достаточное количество материальных благ для того, чтобы жить и, собственно, жить в комфортных условиях, но акцент все-таки ставится на нематериальных услугах. То есть иметь возможность учиться, иметь возможность заниматься исследованиями, иметь возможность отдыхать. Et donc ça peut être un projet de société où on vit mieux, y compris dans les pays riches, parce qu'on travaillera moins. То есть это может быть проектом, в котором мы, включая в себя и то, что мы называем богатыми странами, можем жить лучше, чем сейчас, потому что мы будем работать меньше. On travaillera moins et on consacrera plus de temps И мы будем à des activités créatrices. И мы больше времени будем посвящать творчеству и, собственно, творчеству в очень широком смысле этого слова. Donc pour conclure, c'est un projet de société qui doit réduire les inégalités internationales, réduire la consommation de ressources naturelles et énergétiques et consacrer plus de temps à des activités créatives ou à des services utiles dans le domaine de l'éducation, de la santé, de la culture, etc. То есть это тот проект, который прежде всего акцентирует свое внимание на понижении и устранении неравенств на международном уровне, неравенств между странами и внутри этих стран. Это также тот проект, который предполагает сокращение материального производства и повышение нематериальных благ, нематериальных благ, о которых я уже говорил, то есть здравоохранение, культура и социальное обеспечение. La troisième idée, et je finis avec ça, la troisième idée c'est, et ça c'est un retour à une idée fondamentale du socialisme, c'est qu'on ne peut pas résoudre les problèmes de l'humanité en laissant la propriété de l'essentiel des richesses à une toute petite minorité. И последняя идея, о которой бы я хотела поговорить, это фундаментальная идея вообще социализма. Это тот факт, что мы не можем решить проблемы неравенства, если мы будем обходить стороной вопрос собственности. То есть тот факт, что наибольшее количество ресурсов на планете принадлежит очень маленькому количеству людей. Aujourd'hui, dans le monde, les 60 personnes les plus riches possèdent autant de richesses que la moitié de l'humanité. Сегодня мы часто слышим о том, или говорят, что 60 самых богатых людей на планете имеют столько же материальных благ, сколько половина населения планеты. Alors, ce n'est pas seulement un problème moral. Это не только моральная проблема. C'est pas qu'il y en a qui ont des lingots d'or jusqu'au ciel, puis les autres rien du tout. Это не то, что это не для того, чтобы сказать, что у кого-то есть просто горы золота, а у кого-то нет ничего. Le problème, c'est le pouvoir. Проблема это власть. C'est-à-dire, quand on possède à 60 personnes la moitié des richesses produites par l'humanité, on a un pouvoir de décision extraordinaire. То есть все это для того, чтобы сказать, что если 60 человек владеют половиной материальных благ на этой планете, у них есть огромная власть решать что-либо. Ces gens-là sont beaucoup plus puissants que les États. Эти люди имеют больше власти, чем государство. Et d'ailleurs, souvent ils dirigent les États. Ну и в принципе очень часто они как раз и находятся во главе разных государств. Vous pouvez toujours dire on va réduire la consommation de fossiles. То есть мы можем говорить, да, мы хотим вот понизить Eux, ça ne les intéresse pas. понизить потребление каких-то там природных
ресурсах, но они совершенно в этом не заинтересованы. Donc vous connaissez ça bien en Ukraine aussi, hein, puisqu'en Ukraine on parle de la propriété, l'énorme propriété est très liée au pouvoir politique. В Украине вы знакомы с этой ситуацией, потому что здесь бизнес, он очень тесно связан с политической властью и с политикой. En Ukraine, où c'est très visible, В Украине это очень как бы на виду. mais d'une manière ou d'une autre, c'est la même chose ailleurs. Но вообще-то это то же самое в других странах, просто этого меньше видно. Donc, si on ne résout pas ce problème, c'est-à-dire de socialiser, mais au sens réel du terme, de socialiser ou de collectiviser les principales richesses, on ne peut pas avoir de démocratie. То есть, грубо говоря, без коллективизации, да, без коллективизации в хорошем смысле этого слова, главных богатств и главных материальных ресурсов, мы не можем вообще говорить о демократии. Alors, on peut discuter quelle forme prendrait cette collectivisation. Мы можем говорить о том, какую именно форму примет эта коллективизация. Il faut vraiment discuter, mais on ne peut pas accepter que la richesse soit à ce point inégalement répartie parce qu'on ne pourra avoir aucun projet écosocialiste dans ces conditions. Но мы не можем принять тот факт, что богатство и что материальные ресурсы так несправедливо распределены в обществе и на планете. То есть если мы не занимаемся этим вопросом, мы явно будем лукавить, говоря о том, что мы хотим демократии. Et je pense que c'est un problème de la gauche internationale parce qu'elle évite ce problème. Я думаю, что это проблема вообще левого движения международного, потому что эта проблема замалчивается. Elle évite ce problème parce que ce problème renvoie à l'expérience de l'Union soviétique. Они не говорят об этой проблематике, потому что сразу возникает ассоциация с Советским Союзом, Le communisme. с коммунизмом. Et en même temps, la gauche occidentale en particulier comprend que c'est une épreuve de force avec une puissance formidable. Je vais dire, c'est un conflit. Si tu veux collectiviser la propriété, tu vas devoir te battre avec des puissances formidables. Но в то же время западные левые, они понимают, что затрагивая этот вопрос, они затрагивают вопрос власти, и им придется иметь дело с очень сильными противниками. Prenez un exemple. La gauche latino-américaine. Bolivie, Venezuela, Équateur. Как пример мы можем привести левые движения в Латинской Америке. Венесуэла, Équateur, Bolivie. Ils ont fait des expériences très intéressantes ces dernières années. У них был очень интересный опыт. De redistribution de la rente pétrolière, par exemple au Venezuela, redistribution des bénéfices de l'exploitation pétrolière. Например, опыт перераспределения de rente pétrolière, c'est ça? Ouais. Des bénéfices du pétrole. Нефтяной рынок. Да, нефтяной рынок. Voilà, mais la propriété est restée. L'essentiel des richesses sont restées entre les mains d'un groupe d'oligarques. Но, собственно, основная собственность, основное количество богатства осталось в руках все тех же олигархов. Et aujourd'hui, ils sont en train de saboter systématiquement l'expérience de cette gauche latino-américaine qui est en difficulté. И сегодня, собственно, их задача, то, что они делают, это саботировать все вообще инициативы и все, что делает левое движение в этих странах. Donc, tout ça pour dire que la question de la propriété reste une question centrale. Donc, все это, в общем, для того, чтобы вам сказать, что вопрос и проблема собственности – это центральный вопрос. Donc, je vais m'arrêter là-dessus, mais donc rappeler que, dans le fond, j'ai dit, je suis parti d'un problème politique, l'auto-émancipation, d'un problème social et politique. То есть я начал говорить о
проблеме социальной и политической, проблемы самоосвобождения. Après, j'ai essayé de dire quel est notre projet, quel est notre horizon, vers où on doit marcher. Потом я рассказывал о том, какой наш проект, к чему мы должны стремиться. Et ça, c'est l'idée de l'écosocialisme, l'idée de rompre avec le productivisme, le consumérisme. И это идея экосоциализма, то есть идея состоит в том, чтобы покончить с продуктивизмом и консюмеризмом. Dans une perspective internationale plus égalitaire, dans une perspective internationale plus égalitaire. В международной перспективе большего равенства. Et en un dernier point, j'ai dit on a un obstacle, on a un terrible adversaire qui ne va pas se laisser convaincre par des idées. И то, что я в последнюю очередь хотела вам объяснить, то, что перед нами есть препятствие. Это препятствие, это наш враг, который никогда не будет переубежден нашими идеями. C'est cette extraordinaire concentration des richesses que le monde n'a jamais connue jusqu'ici. И это состоит в том, что в очень высокой и просто невероятной концентрации богатства в руках небольшого количества людей, то есть та ситуация, которая до этого в мире еще не существовала, не видана. Alors, pour ouvrir la discussion, je voudrais dire que quand je vous ai dit au début, on a, nous, beaucoup à apprendre des expériences que vous allez faire ou que vous faites, ce n'était pas pour vous faire plaisir. Когда я в самом начале говорил о том, что мне будет очень приятно с вами пообщаться и поделиться, точнее услышать о вашем опыте также, это не было сказано для того, чтобы вам просто сделать приятно. Souvent, quand on vient quelque part, on veut faire plaisir aux gens à qui on parle. Donc on leur dit beaucoup de bien sur eux. То есть, когда мы к кому-то приезжаем, мы, конечно, очень любим делать комплименты людям, с которыми встречаемся. Non, je le pense vraiment. Но я действительно думаю, parce que je pense que le défi de reconstruire un projet d'émancipation en Ukraine aujourd'hui, я действительно так думаю, потому что перспектива и перспектива не реструктурация, как-то заново построить движение в Украине, движение, воссоздать движение, левое движение в Украине, для меня это... Oui, construire un projet socialiste et co-socialiste en Ukraine aujourd'hui, воссоздать или создать заново социалистический, экосоциалистический проект в Украине. Ça veut dire que vous allez être capable de partir des problèmes réels des gens, pour donner des réponses qui vont dans le sens de cet objectif, tout en expliquant cet objectif, peut-être avec d'autres mots que les mots qu'ils ont entendus dans le passé, peut-être en réinventant aussi un peu le vocabulaire, mais d'expliquer cette direction en partant des problèmes des gens. Окей. То есть я это вижу как тот факт, что те проблемы, которые существуют в обществе, то есть надо начинать с них, надо начинать с запроса этого общества и давать на это ответы социалистические, экосоциалистические ответы, но это не значит, что нам нужно использовать ту терминологию, ту риторику, которую мы можем использовать здесь между собой. Et que, en fait, on va tous devoir faire ça. Parce qu'on a le même problème que vous. Le discrédit du socialisme est très profond en Europe occidentale aussi. У нас та же самая проблема, что у вас, потому что дискредитация социалистических идей в Западной Европе, она такая же глубокая, такая же большая, как и в Украине. Alors, je vous donne un exemple à l'inverse. Ce qu'il y a d'extraordinaire, c'est la facilité avec laquelle Bernie Sanders a expliqué aux États-Unis, à la jeunesse, que l'avenir c'était le socialisme. Я могу вам привести, скажем так, хороший пример. Это пример Берни Сандерса в США, который сумел с достаточно
легкой и простой риторикой объяснить американской молодежи, что такое социалистический проект. Parce qu'aux États-Unis, jusqu'ici, le capitalisme, c'était le modèle absolu. Le socialisme était la catastrophe. Потому что до определенного момента, то есть до этого года в США капитализм был принят как единственная возможная модель, и социализм ассоциировался исключительно с катастрофой. Et ils n'ont pas de social-démocratie. И у них, кстати, нет социал-демократии. Да? Il n'y a que des partis pro-capitalistes. Donc Bernie Sanders, qui lui-même est un démocrate, disait « Je veux le socialisme aux États-Unis ». C'est un socialisme rose, mais beaucoup plus rouge que le socialisme, la social-démocratie européenne. То есть Берни Сандерс, который сам являлся представителем демократической партии, говорил о том, что я хочу социализма в США. Скажем так, да, это социализм такой розоватый, но он гораздо более красный, чем социализм в Европе. Mais finalement, ce mouvement faisait exactement la même chose, c'est-à-dire il partait des problèmes des gens et il donnait des réponses en termes de perspectives. И что было хорошо в этом движении, это в том, что оно начиналось с локальных проблем, с запросов общества и давало на них ответы, социалистические ответы, скажем так, даже если они не использовали терминологию открыто. Voilà, merci. Спасибо. Спасибо. Мы будем очень рады вопросам, давайте поднимать ручки. Но только мы будем пробовать поддерживать какой-то гендерный баланс, поэтому не обижайтесь, что вопросы идут не по очереди. Да. Прошу. Можно по-английски, по-русски, как? Можешь по-английски задавать. И, наверное, себя сразу же переводить, потом, Okay. потому что не все Okay. I will ask in English. In your opinion, what is the role of renewable energy in this socio-cultural transformation we observe now in Germany? As I was recently there, and what I've seen is that left political parties are increasingly popular there, and they are quite represented, and especially in local politics. And what is, in your view, is there a correlation between the redistribution in the energy sector, where people and communities have more of their own power, and this connection between the physical power and political power? Можешь себя сам перевести? Да. Я спросил, какое ваше мнение о связи между возобновляемой энергетикой в Германии, ее распространением и усилением левого движения, анархистского движения, вообще всего левого спектра и большего представления левых идей в политике. Comment on fait? Est-ce qu'il y a... Мы несколько вопросов сразу берем. Давайте один за одним, чтобы конкретно отвечать. Il préfère des réponses et des questions. Ok. Essayons d'être court. En Allemagne, la gauche est tout de même minoritaire. Стоит сказать, что в Германии левые в меньшинстве. Mais c'est vrai qu'au niveau local, il y a des expériences, des projets, des expériences, notamment sur le terrain des énergies renouvelables. Но стоит сказать, что вот что касается возобновляемых энергоресурсов, то есть проекты, локальные проекты, qui jouent un rôle important dans la renaissance d'une gauche enracinée sur le terrain. которые играют достаточно важную роль в возобновлении левого движения, которое действует на локальном уровне. Et je crois qu'une des idées, c'est la décentralisation énergétique. И одна из идей – это
энергетическая децентрализация. C'est-à-dire, les énergies renouvelables, ça peut être deux choses différentes. Prenons l'énergie éolienne, l'énergie du vent. Можно взять как пример ветряную, как это называется, Ветрогенератор. Ouais. Динамик. Le projet capitaliste, si on veut, c'est d'énormes quantités de moulins à vent en mer du Nord qui représentent une capacité de production d'électricité énorme. То есть капиталистический проект, мы можем его представить как просто очень большое количество ветряных мельниц где-нибудь в Северном море, которое производит огромное количество энергоресурсов. Je sais qu'il y a tout un courant écologiste de gauche ou éco-socialiste allemand qui défend des petites unités décentralisées, autogérées par les communautés, par les communes. Что касается левых, так сказать, некоторых левых в Германии, то они скорее придерживаются проекта, где эти ветряные мельницы находятся в близости с потребителями, то есть какие-то локальные небольшие ветряные мельницы, которые обеспечивают жизнедеятельность тех объектов, которые рядом с ними находятся. D'un côté, vous avez les énormes trusts de l'électricité, et de l'autre, vous avez une expérience démocratique de gestion de la production énergétique, qui peut être d'ailleurs une production publique, communale. То есть, как вы видите, есть два типа возобновляемых энергоресурсов, два проекта. То есть огромная, скажем так, огромная капиталистическая корпорация, которая производит энергию, и вот такие вот демократические небольшие децентрализованные производители энергии. Voilà. Okay. То есть вот такие два вида. Donc c'est une bonne expérience. То есть мне кажется, что это очень хороший опыт немецких левых. Je ne sais pas si j'ai répondu. Il y a quelqu'un. Je voulais juste premièrement vous remercier parce que c'était vraiment informative. Donc ma question est vraiment, je vais revenir à l'environnement parce que le problème c'est que le droit international de l'environnement c'est vraiment le droit qui est soft law. Donc c'est vraiment, c'est pas juridiquement contraignant. Donc on sait qu'à Paris il y avait COP21, c'était plutôt une réussite, mais ça reste discutable. Donc, la question est comment inciter des États de Chine, comme les États-Unis, qui sont les premiers États qui émettent à notre atmosphère. Donc peut-être la décision est vraiment d'encourager les pas au niveau local, au niveau national. Okay? On sait qu'en France, on a plutôt interdit le gaspillage alimentaire. On sait qu'en Italie, c'était plutôt l'encouragement, mais oui, c'est une question si on doit encourager quelque chose ou plutôt défendre quelque chose. La question est comment vraiment s'engager les pays à participer, parce que vraiment le droit de l'environnement, ça reste un engagement plutôt moral, que je le dis. Ouais. Ты можешь сама себя перевести? Просто резюме. Да, мой вопрос состоял в том, что, как мы знаем, международное публичное право окружающей среды – это, как правило, мягкое право, которое не является, нет никакой гарантии их выполнения и никаких санкций в этом. Каким образом на международном уровне, потому что у нас было много климатических саммитов, последний был в Париже в декабре, каким образом поощрять то, что потому что больше всего за это ответственна не Западная Европа, а скорее всего Китай, Штаты, каким образом поощрять их участие и их выполнение норм международного права. Disons, la principale conséquence qu'on peut tirer du sommet de Paris, c'est qu'il y a eu une recommandation qui a été adoptée pour la réduction des émissions de gaz à effet de serre. C'est une recommandation non contraignante, mais c'est une recommandation qui a été acceptée. Вывод, который мы
можем сделать, или результат встречи саммита, экологического саммита в Париже состоял в том, что они приняли d'accepter la réduction des émissions de gaz à effet de serre pour limiter la hausse des températures. То, что они приняли, как бы, c'était une résolution, quoi. C'était quoi? Oui, c'est la résolution. Это была резолюция, которая говорила о том, что да, нужно снизить употребление энергоресурсов и, соответственно, снизить уровень возрастания температур, но это не та резолюция, которую как бы нужно выполнять обязательно, то есть это не Не императивная. Да, это рекомендация. Alors, la conséquence, à mon avis, la plus importante, elle est politique, c'est qu'il faut développer dans tous les pays des mouvements sociaux. А политическим результатом этой встречи было понимание того, что в каждой стране нужно организовываться Des в движение. mobilisations larges qui disent on doit respecter l'engagement pris et pour le respecter, il faut fermer, par exemple, cette mine То есть de charbon. единственный способ для того, чтобы эта резолюция выполнялась, это массовые протесты, массовые движения, которые бы говорили о том, что вы должны выполнять вот эти соглашения на конкретных примерах. Например, закрыть вот эту вот шахту или там, вот это производство, которое не выполняет соглашение. Le principal avantage de Paris, c'est que ça donne une légitimité au mouvement social d'exiger le respect de la résolution. То есть, скажем так, позитивный результат вот этих встреч и саммитов, который вот прошел в Париже, это то, что она легитимизирует право людей организовываться, проводить митинги, проводить встречи, которые бы заставляли правительство выполнять их соглашения. Mais si on ne fait rien, Paris sera servi à rien du tout, parce que les États ne feront rien. Ну, а если мы не будем самоорганизовываться, то, собственно, все эти саммиты ни к чему не приведут, так как государства без нашего участия не будут выполнять эти соглашения. Виталий Дудин, «Социальный рух». Я, когда борюсь с капитализмом, то в последнее время больше замечаю, что не солидарность, а человеческий эгоизм является более каким-то активным двигателем протеста и прогресса. Да. Moi, je m'appelle Vitaly Dudin, je suis de mouvement social et moi, quand je lutte contre le capitalisme, j'ai fait un constat que quelque chose de plus répandu dans la population, c'est pas la solidarité, mais c'est l'égoïsme humain. Грубо говоря, риторика экосоциалистическая, она является, наверное, сегодня не самой востребованной. Люди больше думают о выживании. Для нас очень характерна проблема дешевой оплаты труда. Украина уже занимает последнее место по этому показателю в Европе, даже молдаване нас опередили. Donc pour nous, le projet éco-socialiste n'est pas vraiment accepté par la population parce que le problème principal c'est de survivre. Ici on parle de la problématique de niveau de salaire en Ukraine, ils sont même plus bas qu'en Moldavie, ils sont plus bas en Europe. Всецело разделяя конечные цели экосоциализма, хотелось бы узнать, из каких аргументов лучше начинать апеллировать к людям, чтобы они увидели свой интерес в этих глобальных преобразованиях. Donc moi je me demande quel argument on doit utiliser pour que les gens se reconnaissent dans la rhétorique de l'écosocialisme. Да, и второй вопрос. Сейчас в Украине не лучшая ситуация с работой. Такие инвесторы из вашей страны, как Игорь Коломойский, недостаточно вкладывают денег в развитие производства здесь. Из-за этого профсоюзы теряют свою роль. Их роль снижается. Donc il n'y a pas assez d'investissement, c'est pour ça que les syndicats ils perdent leur influence. В таких условиях есть риск, это, например, подтверждается опытом Грузии, что могут прийти какие-то западные корпорации, которые будут платить более высокую ставку зарплаты, чем украинские производители, и тем самым нейтрализовать какое-то рабочее движение.
Вопрос, не боитесь ли вы этого риска и какую роль должны исполнять профсоюзы в современном обществе? Напомню, что в Украине самое большое количество членов профсоюза сопоставимое с Германией. Там и там их 8 миллионов человек. Только у нас они ничего не решают. Plus de ça, comme projet politique à long terme, quel est l'horizon? Vers quel monde on va? C'est ce que j'ai essayé de dire. Mais ça veut pas, je ne veux pas dire que le travail élémentaire de défendre les intérêts des travailleurs pour qu'ils aient des salaires décents, des emplois, qu'ils aient des droits dans l'entreprise, etc., c'est des batailles essentielles. То есть для меня профсоюзная борьба и борьба за права рабочих – это базовая борьба, это борьба одна из самых важных. И когда я говорила об экосоциализме, я говорила prежде всего о долгосрочной перспективе, о том горизонте, который мы должны видеть перед собой. Mais pas seulement en Ukraine, aussi en Allemagne. Parce qu'en Allemagne, la croissance des inégalités et le nombre de bas salaires qui s'est développé dans ce pays qui est un des plus riches du monde, il y a une quantité de pauvres aujourd'hui en Allemagne qui, si on va leur expliquer qu'il faut qu'ils deviennent encore plus pauvres pour l'écologie, ça ne va pas les convaincre. То есть это не только проблема в Украине. Я думаю, что если мы в Германии будем объяснять рабочим, в Германии, где уровень неравенства с каждым годом все больше растет, если мы будем говорить, что им нужно отказаться от какой-то части своей зарплаты для того, чтобы наступил экосоциализм, то они тоже с нами не согласятся. Mais une autre réponse que la défense des salaires, qui peut être une réponse intéressante, c'est la gratuité d'un certain nombre de biens et de services. Но одним из ответов на эту проблему может быть защита, идея, которая состоит в бесплатных сервисах, то есть бесплатных социальных сервисах. Par exemple, des logements très bon marché, publics très bon marché, ou gratuits, ou très bon marché, ou gratuits, То есть, допустим, это может быть très fortement subventionnés. очень доступное жилье, очень низкая оплата за жилье или вообще жилье бесплатное. C'est un élément, disons, qui a permis au mouvement ouvrier de mettre en avant la solidarité par rapport à la lutte sur les salaires, c'est aussi les services publics, les services gratuits. То, что помогло профсоюзам и профсоюзной борьбе стать борьбой все более солидарной, это безоплатные социальные услуги. Par exemple, il y a des écologistes, des écosocialistes qui disent qu'il faut la gratuité de la consommation d'une petite quantité d'eau ou d'électricité. То есть есть экосоциалисты, которые говорят о том, что вот некоторое количество потребления électrичества и воды должно быть бесплатным. Petite quantité, c'est-à-dire le bon usage de l'énergie, c'est gratuit. То есть очень маленькое количество. То есть если вы их ответственно потребляете эти ресурсы, то они должны быть бесплатными. Et quand tu consommes beaucoup, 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 alors ça devient beaucoup plus cher. И когда ты потребляешь больше, то, собственно, пропорционально оплата за это становится все более и более высокой. Donc l'eau, elle est gratuite pour celui qui veut se laver. То есть для того, кто просто хочет помыться, Mais elle coûte cher вода должна быть бесплатной. Mais elle coûte cher pour celui qui a une grande piscine. Но у того человека, у которого огромный бассейн, она должна стоить очень дорого. C'est aussi une manière de construire la solidarité, et ça c'est possible, je pense en Ukraine, enfin c'est possible, c'est un combat politique qui peut être compris. То есть я думаю, что если мы такие аргументы будем использовать в Украине, то это политическая борьба, которая может найти понимание в обществе. У меня вопрос по вот этому последнему третьему пункту по вопросу собственности. То есть, как я понял, вот эти два проекта, низового социализма и экосоциализма, они, в принципе, вполне могут быть реализованы в капиталистическом обществе. Moi, je pense que ces deux projets de
Какие два проекта? Экосоциализм и Экосоциализм, низовой социализм, это первый. donc le projet de socialisme par en bas et de l'écosocialisme peut être très bien réalisé dans la société capitaliste. Предполагает ли они каким-либо образом снятие капитализма, о чем говорят, то есть переход от капитализма к каким-то другим формам? Est-ce que ça implique le dépassement du capitalisme, ces deux projets? То есть, иначе говоря, это такой вопрос экономики, да, плановая экономика накрылась, а рыночная сейчас совсем оголтелая. Вот что делать, какие новые формы экономики не L'économie предполагают? planifiée n'a pas marché, l'économie maintenant capitaliste, néolibérale ne fonctionne pas, donc qu'est-ce qui est la solution économique? Je ne pense pas que l'auto-émancipation est possible dans le capitalisme. Мне не кажется, я не думаю, что проект самоосвобождения может быть сделан в капиталистическом обществе. Ce qu'on observe aujourd'hui dans le capitalisme, c'est sur le plan politique une montée de l'autoritarisme. То, что мы сегодня наблюдаем в политической сфере, в капиталистических обществах, это рост авторитаризма. Par exemple, même dans les pays les plus démocratiques, К примеру, даже в самых демократических странах eh bien, il y a une augmentation actuelle de la répression des mouvements syndicaux, мы наблюдаем рост репрессий по отношению к профсоюзам, des mouvements syndicaux, des manifestations de rue, всяческих уличных репрессий по отношению к уличным протестам, de l'utilisation, par exemple, en France, de l'état d'urgence contre le terrorisme pour réprimer les écologistes. Примером может быть Или чрезвычайное синдикалист. положение во Франции, которое используют для того, чтобы производить репрессии против экологических активистов или профсоюзников. Donc il y a une tendance, avec la croissance des inégalités actuelles, il y a une tendance à une montée de l'autoritarisme. То есть тенденция, которую мы наблюдаем, помимо возрастания несправедливости и неравенства, это рост авторитарных настроений. Et la disparition, disons le recul de la solidarité dans les sociétés riches occidentales, le recul de la solidarité produit des conflits entre les communautés, immigrants, nationaux. И в этих странах также мы наблюдаем тот факт, что солидарности в принципе становится все меньше и меньше между всяческими группами населения, и, соответственно, это провоцирует конфликты региональные, этнические, религиозные и так далее. Alors, vous allez lire dans la presse occidentale qu'il y a un danger fasciste important en Ukraine. То есть, допустим, вот в западной прессе вы можете там прочитать про то, что в Украине есть очень большая проблема фашизма. Alors, moi, je ne sais pas, mais les résultats électoraux de l'extrême droite en Ukraine, c'est tout petit. Ну, Les résultats électoraux de l'extrême droite en France, c'est très inquiétant. Ну, то есть, я, конечно, не могу судить о ситуации, но мне кажется, если мы посмотрим просто на результаты голосования в Украине, крайне правые во Франции получают гораздо большее количество голосов. Donc je crois que le capitalisme globalisé va vers des régimes de plus en plus autoritaires, y compris dans les pays riches et traditionnellement démocratiques. То есть мне кажется, что в контексте глобального капитализма есть тенденция к тому, что в демократических странах авторитаризм становится все более и более присутным. Et puis, Наверное. et puis en plus de ça, je ne crois pas que le capitalisme soit compatible avec un ralentissement de la croissance de la consommation des ressources naturelles et des ressources énergétiques. Et donc on va vers des guerres pour les ressources naturelles. C'est déjà le cas d'ailleurs. Beaucoup de guerres en Afrique sont des guerres pour mettre la main sur des ressources naturelles rares.
То есть мне не кажется, что капитализм как система вообще может сосуществовать с понижением потребления ресурсов. То есть мы видим, что то, к чему капиталистическая система нас приводит, это скорее конфликты на почве овладевания некоторыми ресурсами. Это мы можем наблюдать, например, в Африке. То есть самые такие яркие примеры мы можем найти там. Donc moi je dis l'auto-émancipation et l'écosocialisme, c'est pas compatible avec le capitalisme réellement existant. Мне кажется, что самоосвобождение и экосоциализм не может существовать в капиталистической системе. Mais c'est là que toi tu mets le doigt sur le problème, c'est-à-dire, c'est ce que j'ai dit au départ, la faiblesse de la crédibilité d'une alternative. И то, что вот ты делаешь акцент, это то, что я тоже пытался объяснить, это, собственно, слабость, идеологическая слабость, идейная слабость идеи альтернативы, экономической альтернативы. Alors, disons, mon idée, c'est que l'économie planifiée, ça n'a pas marché parce que ce n'était pas une économie planifiée démocratiquement. Я тоже с тобой согласен в том, что плановая экономика не работала, но я считаю, что это произошло потому, что это была не демократическая плановая экономика. Et que le socialisme, ça ne peut pas être la propriété des biens de production, ça ne peut pas être la propriété étatique des biens de production. То есть для меня социализм не может быть той ситуацией, когда государство владеет ресурсами и когда государство владеет инструментами производства. Ça doit être une propriété collective qui ressemble plus à des formes de coopératives, à des formes d'associations. Для меня это должно быть скорее коллективная собственность, которая больше похожа на кооперативы, на некие ассоциации. Il y a certains biens, il y a certaines ressources qui ne peuvent pas être gérées par des collectivités locales. Mais il y a énormément de choses qui peuvent être gérées par des collectivités locales. Есть какие-то ресурсы, которые не могут быть управляемы на локальном уровне, но есть гораздо большее количество ресурсов и вещей, которые могут управляться как раз-таки на локальном уровне. Et je pense que le type de structure industrielle ou le type de structure productive actuelle, qui ne sont plus les grandes usines de ce qu'on appelait la deuxième révolution industrielle, l'acier, les pompes, c'est plus ça la production actuelle. Ça peut être conçu de manière plus décentralisée, plus démocratique. Производство может быть построено более децентрализованно, то есть более горизонтальном уровне. И сейчас производственные отношения, скажем так, способы производства уже отошли от тех моделей, которые были в 19-м, начале 20 века, то есть каких-то огромных производственных комплексов, métallurgiques et так далее. Et avec toutes les possibilités d'outils démocratiques qui sont rendus possibles par Internet, de consultation, d'échanges horizontaux. Donc je pense qu'il faut travailler dans le sens d'un projet de collectivisation décentralisé, démocratique, mais qui soit fondé, qui exclut le monopole de la propriété par un tout petit nombre de gens. C'est ça qu'il faut combattre. C'est le monopole de la propriété par un petit nombre de gens. Parce que finalement, ça ressemble. То есть, мне кажется, что с теми инструментами, которые мы сейчас уже у нас есть, то есть инструменты консультации, использование интернета, все эти инструменты, которые позволяют нам принимать решения на горизонтальном уровне, мы можем добиться более горизонтального распределения власти, и, соответственно, то, с чем мы должны бороться, используя эти инструменты, это монополизация ресурсов в руках небольшого количества людей. Mais bon, la question qu'il pose est la question la plus difficile. Il faut avouer. Я признаю, что тот вопрос, который ты поставил, это очень сложный вопрос. Je dirais que ça nécessite des expériences pour convaincre.
on ne va pas convaincre seulement sur un modèle théorique. Мы людей не сможем убедить просто какими-то теориями. То есть нам нужны уже какие-то победы, уже какой-то опыт конкретный, чтобы этим людям показать, что такая система действительно будет работать. Еще вопросы? Да. Скажите, пожалуйста, как, по вашему мнению, в каких странах европейских и вообще в мире сейчас левое движение самое сильное, и на какие политические партии, политических лидеров можно ориентироваться в белом направлении? Alors, à ton avis, en Europe et dans le monde, quels sont les mouvements de gauche les plus forts qui ont pu s'orienter et quels sont vraiment les pays où la gauche est la plus forte? Et quels sont les leaders politiques en raison? Ni Dieu, ni César, ni Tribun, disait la chanson internationale, mais je ne sais pas comment tu traduis en russe. Bon. Je pense que tous les mouvements qui ont occupé largement l'espace public, que ce soit les mouvements contre les dictatures dans le monde arabe, que ce soit les indignés en Espagne, que ce soit le mouvement Occupy aux États-Unis, Maïdan à Kiev, sont des mouvements où les gens font des expériences de lutte collective. То есть все те движения, которые разворачивались, скажем так, на уличном уровне, которые монополизировали публичное пространство, это могут быть революционные движения в арабском мире, Occupy в США или даже Майдан в Украине, ils ont fait des expériences. Ils ont fait des expériences collectives. То есть это было прежде всего коллективный опыт самоорганизации людей. Alors, vous allez me dire, les gens qui occupaient Maïdan n'étaient pas des gens qui voulaient l'écosocialisme. Ça, je suis sûr que vous avez raison de me dire ça. То есть я думаю, вы будете правы, если скажете мне, что те люди, которые протестовали на Майдане, это точно были не те, которые стремились к идеалу экосоциализма. Bon. Donc, c'est dans un premier temps, les gens qui sont descendus, qui ont occupé les places en Espagne, ils disaient démocratie réelle, ya. Ce qui veut dire une démocratie réelle maintenant, tout de suite. Те люди, которые, например, вышли на улицы Испании, в Испании, их лозунгов было то, мы хотим демократии здесь и сейчас. Ça a donné Podemos, ce nouveau mouvement de gauche espagnole. Результатом было создание левого политического движения в Испании Podemos. Occupy aux États-Unis, ça a produit Sanders. Occupy в США, как результат, это феномен Сандерса. Maïdan, je ne sais pas, c'est plus difficile parce que d'abord les problèmes politiques à résoudre sont infiniment plus complexes en Ukraine, mais moi je crois à des mouvements sociaux de la nouvelle génération qui investissent l'espace public, qui ont une exigence démocratique très importante et qui posent des problèmes sociaux. То есть насчет Майдана ничего не могу сказать, я думаю, что у него не было такого политического результата, но что касается широких массовых движений, il y a quelque chose de commun dans tous ces mouvements, c'est que c'est des mouvements de jeunes. Эти движения, у них есть что-то у всех общее. Общая черта является тем, что это прежде всего были движения молодых людей, qui posent le problème de la démocratie, которые прежде всего ставили под вопрос демократию, et qui posent le problème de la justice sociale. и которые говорили о социальной справедливости. Je pense que c'est vrai dans le monde arabe, Я думаю, что в арабских странах это было так. que c'est vrai en Europe et aux États-Unis, Я думаю, что это было так в Европе и в США. et que dans le fond, tous ces mouvements
l'idée qu'ils se font d'eux-mêmes, ou les mots qu'ils utilisent, ou les références politiques qu'ils utilisent, sont pour le moment très confuses. Я думаю, что те слова, те термины, которые они используют, чтобы обозначить самих себя, те идеи, с которыми они себя идентифицируют, на данный момент нечеткие. Donc nous, on doit partir de cette exigence démocratique et de cette exigence de justice sociale. То есть есть запрос демократии и есть запрос социальной справедливости. Et d'essayer de construire en marchant un projet de transformation de la société dans le sens d'un socialisme démocratique, écologiste, féministe, mais qui partent des luttes menées par les gens eux-mêmes. Je crois qu'il n'y a pas de modèle. Мы должны начинать с того, то есть с этих запросов, которые уже существуют в обществе, и двигаться вместе с обществом, вместе с теми людьми, которые протестуют, которые хотят чего-то добиться, в направлении тех идей, которые мы считаем правильными, то есть в направлении экосоциализма, феминизма и так далее. Но я не думаю, что для этого есть какие-то конкретные модели. То есть мы должны ориентироваться на то, что происходит здесь и сейчас. Donc c'est peut-être, ma réponse elle est peut-être décevante parce qu'il n'y a pas un courant politique, des leaders politiques, que je puisse dire je vais faire confiance à ça. То есть мой ответ может быть немного грустным в том плане, что я не могу назвать ни движения, ни какого-то лидера, которому я бы мог доверять в том плане, что я мог бы сказать, я этому человеку и тому, что он делает, доверяю и хочу на это ориентироваться. Mais si par exemple, mouvement social ou quelque chose d'équivalent en Ukraine arrive à rassembler des gens qui ont cette exigence démocratique, ont cette exigence de justice sociale, luttent aux côtés des gens, font avec eux des expériences et essayent de montrer un horizon possible de transformation de la société. Si c'est possible. И вот если я, например, вижу или увижу какие-то движения, как, например, в Украине, социальный рух, которые борются вместе с теми людьми, у которых есть запрос на демократию, на социальную справедливость, которые получают какой-то опыт вместе с этими людьми, то alors c'est possible de commencer à convaincre les gens que nos réponses, elles sont utiles pour eux, que nos réponses, elles leur permettent d'avancer vers un objectif. Parce que le problème des mouvements actuels, c'est que les gens luttent, mais ils n'ont pas dans leur pensée d'horizon vers lequel marcher. Au 19e siècle, au 20e siècle, les gens luttaient pour le socialisme. То есть если я увижу какое-то движение, которое с людьми, с такими запросами, вместе с ними делает какие-то вещи, то я думаю, что таким образом мы можем убедить людей в правильности наших идей, показывая им конкретные примеры. То есть, например, в 19-20 веке людям было, они говорили четко, мы за социализм, мы боремся за социализм. Donc, en fait, actuellement, on est dans une période où on n'a pas de... disons, on peut construire des regroupements qui luttent contre le capitalisme pour un projet éco-socialiste avec des différences de point de vue dans ces mouvements et qui essayent d'aller vers une jonction avec le mouvement social. Mais il faut un projet politique et c'est ce projet politique qui peut permettre au mouvement social aussi d'avancer. То есть в сегодняшней ситуации мы можем представить движения, которые объединяют разные течения, идеологические в том числе, у которых есть общая идея социалистических преобразований, и это именно этого политического проекта нам не хватает для того, чтобы социальное движение снизу могло как-то развиваться. Mais vos deux questions, elles montrent le problème qu'on a. C'est-à-dire la difficulté que j'ai à répondre à ces questions montre le problème qu'on a. C'est-à-dire qu'on n'a pas pour le moment
une gauche internationale capable То есть тот факт, почему мне так сложно ответить на этот вопрос, это потому что этим вопросом мы показываем те проблемы, которые существуют. То есть действительно сегодня в мире нет такого левого движения, про которое мы могли бы сказать, что да, мы смогли бы на него ориентироваться. То есть я хотела бы уточнить, вы считаете, что современные социалистические и коммунистические партии в Европе, они полностью себя дискредитировали? Donc je pense que les partis socialistes et communistes en Europe actuellement, ils ont vraiment discrédité. C'est absolument terminé. Il y a deux pays. Il y a deux pays où il y a un parti communiste qui joue encore un rôle, c'est la Grèce et le Portugal. То есть две страны, в которых коммунистические партии еще играют какую-то роль, это Греция и Португалия. Je crois qu'on peut dire qu'ailleurs c'est terminé. Я думаю, что в других странах мы можем говорить о том, что реально эти партии закончили свое существование. Да, но, допустим, у меня был опыт общения с членом коммунистической партии Франции, и он говорил, что они осознают проблему дискредитации коммунистической партии во Франции, но они все равно как бы являются сторонниками левой идеологии, и они продолжают работать в этом направлении с этими проблемами. Есть, допустим, ассоциация коммунистических и социалистических партий, всеевропейская какая-то ассоциация. То есть одно и то же действующие члены этих партий, они, как и мы, осознают, что нет альтернативы. Il y a un communiste français qui est un dissident du Parti communiste français qui s'appelle Bruno Martelly. Et qui a Есть французский коммунист, который зовут Бруно Мартелли, это, как бы, так сказать, диссидент коммунистической партии, a une bonne image. у которого хорошая имидж. Il a dit dans le Parti communiste français, le problème c'est pas le communisme, le problème c'est le parti. То есть он говорит, что во французской коммунистической партии проблема это не коммунизм, проблема это партия. Donc le problème des communistes dans le Parti communiste français, c'est de rester des communistes, c'est lui il dit ça comme ça, de rester des communistes ou d'approfondir leur compréhension du communisme, mais d'abandonner l'idée que le Parti communiste puisse jouer un rôle en France. То есть проблема французских коммунистов в том, что они придерживаются идеалов коммунизма, но уже отбросили идею того, что партия может вообще играть какую-то роль в политике французской. Et pour dire les choses plus grossièrement, la majorité des gens du Parti communiste français, il vit matériellement de ses élus au niveau local. То есть почему вообще коммунистическая партия во Франции существует? Она существует за счет своих депутатов, которые работают в локальных парламентах. Et pour avoir des élus, Для того, чтобы il doit passer des accords avec le Parti socialiste. Для того, чтобы быть избранными, они должны соглашаться на кооперацию социалистической партии. Et le Parti socialiste français est au pouvoir est en train de démolir le droit du travail. И вообще социалистическая партия во Франции, которая сейчас как бы при власти, она разрушает, например, трудовой кодекс, и, соответственно, в ней ничего социалистического не остается. Ce que fait aujourd'hui François Hollande, la droite n'a pas osé le faire jusqu'ici. То, что сегодня делает Франсуа Олланд, правые, которые раньше были при власти, они как бы даже этого не делали. Et les communistes, le Parti communiste français, il n'ose pas rompre avec ça clairement. И коммунистическая партия не могут полностью себя отстранить от социалистов, не решается на это. Parce que sinon il va perdre ses sièges électoraux. Если они это сделают, то, соответственно, они потеряют все свои места в парламентах. Et c'est ce qui porte tous les secrétaires du parti, les postes payés, etc. Соответственно, они больше не будут никак не будут финансироваться, и партия исчезнет. C'est pour ça que je pense que c'est juste ce que dit Martelly. S'il y a des communistes dans le Parti communiste français,
ils doivent rester communistes, mais abandonner le parti. То есть, и мне кажется, что Мартелли, он говорит правильные вещи. Те коммунисты, которые во французской коммунистической партии, должны оставаться коммунистами, но, наверное, должны покончить с этой партией. У нас был другой вопрос. Так, дякую. Мене звати Марія Маєрченк. Я активістка, феміністка, викладачка університету і академічна дослідниця. J'ai presque tout compris. Дякую вам за дуже цікаву доповідь і вам за дуже хороший переклад. Ви говорили про самоемансипацію і дію знизу як одних із базових центральних пунктів соціалістичного руху. Що робити, коли низові ініціативи, коли дія знизу, як, наприклад, це в Україні? Що робити, коли ці ініціативи мають всі ті характеристики, які ви називали? Це молодь, це низові рухи, це вокальні ініціативи. Що робити, коли вони висувають запит консервативніший, ніж на даний момент актуальний в країні? Я можу привести приклади. Коли в Україні був судовий процес пов'язаний із справою Оксани Макар, дівчиною, яку зґвалтували, а потім спалили. Вона жила ще кілька місяців. Я закінчу, ви сформулювати. Основний запит протестного руху масового було введення смертної кари. Київ Прайд, ЛГБТ-марш в Києві цього року відбувся під ліберальними правими гаслами. Феміністичний рух майже повністю неоліберальний. І протестні рухи на Майдані спричинили правий поворот. Я прихильниця цієї думки. А за рівнем низової самоорганізації антигендерні рухи не відрізняються від ЛГБТ-активізму. За рівнем низової самоорганізації. Антигендерні. Так. А що робити, коли дія знизу не відповідає за рівнем радикальності нашим вимогам людей, які притримуються певної політичної повістки? Чи маємо казати, що народ дурний, його треба освічувати? Які дії політичні можливі? Oui, c'est évidemment des questions qui sont des questions difficiles et qu'on rencontre aussi
en Europe occidentale. Это такая проблематика, она очень тяжелая, но мы с ней сталкиваемся также в Западной Европе. Il y a eu une évolution des mouvements LGBT et du mouvement féministe en particulier, qui a été une évolution libérale. Мы можем говорить, что произошла эволюция. Il y a eu une évolution, il y a eu une transformation. То есть произошла трансформация ЛГБТ и феминистических движений, которые стали более либеральными. Peut-être on ne devrait pas dire LGBT, on devrait dire le mouvement gay. Parce que LGBT, c'est un mouvement qui intègre des dimensions... Ah, je ne peux pas dire. Bon. Non, alors je vais faire autrement. Je veux dire, la Pride comme mouvement gay, c'est un mouvement qui est très largement récupéré par la droite ou par le marché. То есть прайды и вообще как ЛГБТ-движение и как феномен, они очень инструментализированы правыми силами и вообще рынком, рыночной системой. Et puis le mouvement féministe, une partie du mouvement féministe en Europe occidentale, il est devenu un mouvement qui défend surtout les femmes des catégories supérieures pour leur ascension professionnelle ou pour leur élection dans les parlements. В Западной Европе феминистические движения, многие из них трансформировались в те движения, которые защищают право женщин на карьеру, на политическую жизнь, то есть женщин, которые уже находятся в достаточно привилегированном положении. Alors, en fait, une des raisons de ça, à mon avis, c'est que si les mouvements gays, féministes en particulier, ne mènent que ce combat-là, séparé de l'ensemble du mouvement pour la justice sociale, alors il va évoluer vers des positions plus libérales. То есть тот факт, что ЛГБТ-движение, феминистическое движение занимается только этими видами борьбы и никаким образом не связаны с социальной повесткой и soциальными движениями за социальную справедливость, это как раз приводит к тому, что они становятся все более и более либеральными. Par exemple, aux États-Unis, aujourd'hui, la majorité politique aux États-Unis et les grandes entreprises défendent le droit au mariage des homosexuels. Скажем так, сейчас в Соединенных Штатах очень большое количество политиков и в том числе всевозможных корпораций защищает право гомосексуальных пар на усыновление. Mais Не усыновление, mais la vision de cette liberté des gays, c'est une vision très normative. Но само видение этой свободы гомосексуальных пар очень нормативное видение, очень ограниченное. C'est quelque chose qui ne pose plus de questions. Это что-то, что мы вообще не ставим под вопрос. Ça n'a plus rien de subversif. Это не какой-то феномен, который имеет потенциал... Субверсивный. Ну да. En général, ce sont des blancs de classe moyenne. Чаще всего, скажем так, это люди среднего класса, это белые, qui vont dans des clubs chers, которые ходят в дорогие гей-клубы. mais c'est plus la liberté de l'orientation sexuelle de toute la population, des plus pauvres. Но именно свобода сексуальной ориентации
не только гомосексуальной, вообще сексуальной ориентации для всех людей, для представителей всех социальных групп не защищается, соответственно, не обсуждается в обществе. Alors il y a une idée aujourd'hui dans le mouvement social, c'est de défendre l'intersectionnalité des luttes. L'intersectionnalité, je ne sais pas si tu... То есть та идея, которая сейчас разных видов борьбы. Si le féminisme se détache de la lutte pour la justice sociale, ça devient un féminisme élitaire. Если феминизм не берет в учет социальную борьбу и никак не связывает себя с социальными движениями, то это становится элитарным феминизмом. Et alors vous avez des femmes qui deviennent professeurs d'université et qui engagent à la maison des femmes qui n'ont pas de papier et qui viennent d'un pays du И tiers-monde. как результат мы можем видеть женщин, которые сейчас могут стать профессорами, женщины-феминистки профессора, но которые, тем не менее, нанимают как домработниц женщин, иммигрантов, у которых нет паспортов и у которых нет никаких прав. Donc il y a quelque chose où les mouvements d'émancipation féministes, LGBT, etc., s'ils se détachent d'une perspective de justice sociale, ils risquent de s'isoler socialement et de devenir utiles que pour les classes moyennes et des minorités qui ont déjà passablement de pouvoir. То есть тот факт, что эти движения феминистическое и ЛГБТ очень часто не берут в учет социальную борьбу, это приводит к тому, что они становятся элитарными движениями, совершенно оторванными от социальной реальности, которые защищают права уже тех категорий населения, которые и так находятся у власти. Et si la gauche ne donne pas de réponse utile à la majorité de la population, Если левое движение не может дать никаких ответов реальному большинству населения, les gens vont se tourner vers la droite люди таким et vers образом, l'extrême droite. направят свой взгляд на правые политические движения и на крайне правые организации. Donc moi je ne sais pas pour Maïdan, je ne peux pas juger, mais je pense qu'il y avait une aspiration démocratique et il y avait une aspiration à la justice sociale. Я не могу сказать точно ничего о Майдане, я реально плохо это знаю, но мне кажется, что был какой-то запрос реальной демократии в этом движении. Mais ce n'est pas gagné que ce mouvement évolue vers la gauche. Но, естественно, это нет гарантии никакой в том, что с таким запросом это движение может как-то эволюционировать в левую сторону. Il y a des mouvements maintenant qui sont des mouvements populaires massifs, qui sont politiquement indéterminés, qui sont politiquement... Par exemple, en France, il y a eu un mouvement en Bretagne, un mouvement populaire, qui était opposé à la gauche, mais qui était réellement un mouvement populaire. Сейчас, на данный момент, существует движение довольно массовые, которые политически себя не могут идентифицировать. Например, в Британии, во Франции было движение, которое, скажем так, было оппозиционно по отношению к левому движению, но тем не менее это было широкое, массовое, популярное движение. Donc moi je suis d'accord avec ce que tu dis, il n'y a pas de nécessité qu'un mouvement social évolue à gauche. Et c'est pour ça que la réponse qu'on est capable de donner, politique, syndicale, associative, est décisive pour savoir l'orientation. La question de cette femme brûlée en Ukraine me fait penser à une lutte sociale qu'il y a eu en Belgique. То есть, да, я с тобой согласен, что есть очень много движений, которые популярны, но, соответственно, они не левые. И тот пример, который ты давала про Оксану, у меня это возникает ассоциация со ситуацией, которая произошла в Бельгии. Il y a eu des petites filles qui ont été enlevées, torturées par un affreux personnage qui s'appelle Dutroux. Ça peut-être... Был, в общем, такой персонаж, Дютру, он украл двух маленьких девочек,
издевался над ними, их всячески, ну, в общем, насиловал, производил какие-то над ними пытки. Et en fait, la justice et la police ne s'occupaient pas beaucoup de cette affaire parce que c'était des petites filles de milieu ouvrier. И власть не очень-то озаботилась этим инцидентом, так как это были две маленькие девочки из довольно из рабочего класса, скажем так, из бедной семьи. Et il y a eu dans la population un premier mouvement d'exigence de peine de mort, de répression. И реально было очень большое движение, популярное, людей, которые вышли на улицы с запросом смертной кара, смертная казнь. Et les parents d'une de ces filles, qui étaient des gens progressistes, sont intervenus publiquement, ont resitué la question sur un terrain de classe, en disant on ne s'est pas occupé de l'affaire de notre fille parce que nous, on est des gens qui ne comptent pas. Et c'est un problème social. И родители одной из этих девочек высказались публично и, скажем так, сделали классовый акцент на этой ситуации. Они сказали об этой ситуации, то, что нашу девочку убили, не занимались этим только потому, что мы бедные люди. Il y a eu un véritable retournement de situation И в этот момент ситуация поменялась. où le problème a été politisé Когда проблема была реально политически de manière осмысленной, démocratique, et la question de la peine de mort n'était plus la question, c'était la question de quelle justice défend quels intérêts, quelle police défend quelle partie de la Таким population. образом, больше не поднимался вопрос смертной казни, а в обществе начали обсуждать, какой суд, кого судит, каким образом, как полиция взаимодействует с людьми разного классового происхождения и так далее. Il y a un livre qui a été écrit sur cette affaire. Есть даже книга, которая была написана об этом инциденте. Et ça montre l'importance de la réponse politique. И А, эта ситуация показывает нам важность политического ответа в таких ситуациях. Bon, évidemment, c'était une chance extraordinaire, si on peut dire, que ses parents aient réagi de cette façon-là. Скажем так, это было реально очень, наверное, в какой-то мере нам очень повезло в той ситуации, что родители отреагировали таким образом. Еще были вопросы? Да. Дайте минуту. Что представляет собой рабочий класс у вас на родине и ведет ли он какую-то самостоятельную борьбу? Alors, quelle est la classe ouvrière dans votre pays? Quel est le combat féminin? Ma conception de la classe ouvrière, c'est l'ensemble des salariés. Моя концепция рабочего класса состоит в том, что рабочий класс – это все наемные работники. C'est-à-dire les gens qui sont obligés de trouver un emploi pour vivre. То есть это те люди, которые вынуждены находить работу, чтобы выжить. Et je pense qu'aujourd'hui, toute une partie de la petite paysannerie qui existe encore, c'est peu nombreux, mais ça joue un rôle social, vit à peu près dans les mêmes conditions. И в Швейцарии, я думаю, что та небольшая часть сельских, у кого есть собственность на землю, то есть фермеров, она реально незначительная, и они находятся примерно в той же ситуации, что и большинство наемных работников экономических. Alors, en Suisse, les luttes ouvrières ont toujours été très très limitées. В Швейцарии классовая борьба и рабочие движения всегда были довольно лимитированы, довольно мало развиты. Je vais donner un exemple, disons un exemple politique. En Suisse, il y a eu une grève générale, ça fait presque 100 ans. Я приведу вам пример. Единственная забастовка на национальном уровне в Швейцарии происходила один раз, это было в 1918 году. Et une des revendications principales de cette grève, c'était une assurance vieillesse. И
une assurance pour les personnes à la retraite. И главным требованием протестующих, или не протестующих, а бастующих, было l'assurance vieillesse. Ouais. Ну, в общем, пенсия по-нашему. То есть еще не было пенсии, нужна пенсия была. Alors le système qui était défendu, c'était un système de solidarité. C'est-à-dire, c'est le système de répartition. То есть система, которая защищалась в тот момент, это была система, основанная на солидарности, система перераспределения. C'est ça. Moi, je travaille, je paye, on me perçoit un peu sur mon salaire, et ça paye directement la retraite des personnes âgées. То есть система заключалась в том, что я работаю, и какая-то часть моей зарплаты идет сразу же на оплату пенсии для пожилых людей. Et c'est un système qui a été introduit à partir d'une lutte ouvrière en Suisse. Et c'est un système que les gens défendent. C'est une des seules conquêtes du mouvement ouvrier auquel la population reste très attachée. И это одна из немногих побед рабочего движения и тех результатов, которые швейцарцы ценят до сих пор. Alors, la droite et la social-démocratie a introduit un autre système qui était le système de la capitalisation. И социал-демократия и правые партии другую систему ввели, систему капитализации. Donc on a deux systèmes en Suisse. Il y a le système de la solidarité. Je paye, ça va directement dans la poche des vieux. То есть есть две системы в Швейцарии. То есть система, когда я плачу, и это вот сразу же попадает в карман пенсионеров. Puis il y a un autre système, c'est chacun cotise et se constitue un petit capital. И вторая система это когда ты платишь для самого себя, соответственно, ты капитализируешь проценты со своей заработной платы. Et quand vous êtes vieux, vous touchez les intérêts de votre capital. И когда вы выходите на пенсию, то, соответственно, вы получаете проценты от скапитализированного Et maintenant, alors je dis pourquoi j'explique ça, parce que maintenant, aujourd'hui, tous les systèmes de retraite par capitalisation, je pense que vous avez un système comme ça en Ukraine. У вас какая система, он спрашивает, в Украине, типа первая или вторая? Capitalisation, solidarité, d'accord. Alors tous les systèmes par capitalisation s'effondrent. И проблема в том, что на данный момент все системы, которые базируются на капитализации, собственно, они рушатся, они не работают. Parce que la bourse ne marche pas bien, parce qu'en Suisse, le franc suisse est très fort, enfin bon, donc le système s'effondre. Et on a l'espoir maintenant de s'appuyer sur cette victoire ouvrière qui a été acquise par la lutte pour contester un système qui en Suisse est un système de retraite très rétrograde où chacun capitalise pour lui-même. Donc ces deux systèmes, ils coexistent. Ils coexistent То есть actuellement. две эти системы, они существуют одновременно, и борьба рабочего класса сейчас – это защитить вот эту первую систему, систему солидарности, в противовес системе капитализации. Puis nous, on explique, vous voyez, votre système de capitalisation, vous avez de moins en moins d'argent à la retraite. То есть мы пытаемся объяснить, вот с вашей системой капитализации у вас все меньше и меньше денег, когда вы выходите на Et пенсию. les gens, ils voient ça. И они это видят. Alors que si on mettait tout dans le système de solidarité, on aurait une meilleure situation pour les... И таким образом, если все жители Швейцарии были бы связаны этой системой солидарности, то, соответственно, ситуация бы улучшилась. C'est la réponse à la question qu'il me posait. Voilà un exemple où la solidarité, ça marche mieux économiquement То есть que это la capitalisation. пример того, когда вообще солидарность экономически более выгодна. Donc voilà une bataille politique qui n'est pas une bataille syndicale, mais qui est une bataille politique en direction de la solidarité et qui favorise les salariés. То есть это политическая борьба, это не профсоюзная борьба, но политическая борьба, которая
favoriser les salariés, Oui, défendre les salariés. которая защищает Défendre les права intérêts des рабочих, salariés. да, и защищает их интересы. К сожалению, у нас уже потихоньку заканчивается время, поэтому эти два вопросика давайте переведем в личное общение, наверное, даже на английском будет проще. Вот. И на нашей следующей лекции мы постараемся более как бы, дискуссионно организовать все, то есть у нас только первый опыт. Спасибо большое, что все пришли. Пожалуйста, следите за вот этим ивентом. Мы запостим туда следующий ивент, на который тоже всех пригласим. Спасибо.